Инспекторы ГИБДД предупреждают: соблюдайте правила, будьте внимательны на дорогах и помните, ваша жизнь зависит только от вас. Апреля 2014 года, примерно в 19 часов 15 минут, около дома 103 по улице Крамского, водитель автомобиля ВАЗ, находясь в состоянии опьянения в нарушении пункта 9.9 ПДД РФ, двигаясь по обочине, не справился с управлением и допустил наезд на опору освещения. В результате ДТП автомобиль получил механические повреждения. Водитель автомобиля ВАЗ доставлен в Мусо-Старогорскую СРБ с телесными повреждениями.